Також до нас сьогодні завітала Світлана Ремжина, співачка, солістка театру імені Володимира Магара. Доброго ранку Доброго вам ранку вам. <свят> <свят> а, і Доброго от утра. в принципі з однієї назви дуже багато чого цікавого. Да, от як ми кажемо титри, зазвичай називаємо. А як отак, от вам вдалося перше питання: поєднати саме такі два види діяльності: і спів і гра на сцені, тому що як і розумію, співати треба навчатися. Грати на сцені треба навчатися. Так, так. як вдалось поєднати саме у ці речі для того, аби не Ну, скажем вот так, да, и можно было, и играть можно было? Ну, для меня всегда, как бы, не, не было интересно просто петь. Вот как-то вот я себя вспоминаю, даже вот с детства сама, несмотря на то, что я была ну, стеснятельным ребенком, но всегда как-то я, когда пела, я чувствовала что-то еще, что-то еще происходило со мной, то есть как-то обычно там люди поют, они думают, там, какие слова спеть. У меня таких мыслей не было. Я, как бы, вот куда-то уносилась всегда. И вначале я в детстве думала, что это просто такая игра. Ну а потом уже по прошествии лет и после учебы и в училище в нашем Запорожском, в Киевской консерватории, я поняла, что это уже как бы э, талант. Это, ну, это какой-то вот мой... путь. Да, да, скажем так, ну как бы я без этого не могу, и э, я раньше думала, что все так, оказывается, не все, вот, поэтому э, просто петь неинтересно не было, просто музыку изучать, я ведь э, э, дирижер-хормейстер по первой моей специальности, вот, там чуть-чуть другой немножко ключ, да, музыка более, ну она разделена, скажем так, на голоса, да, вот хоровое пение, это очень важно мыслить э, полифонично, скажем так, многоголосно, там очень много... Всяких других подводных течений, анализ формы, теория и так далее и тому подобное. Для меня тоже это было, был очень интересный путь. И как для певицы тоже, как бы, я считаю, что это мой плюс, это мой конек, потому что я выхожу, и вот вся микросхема музыки, вся, у меня, ну, как вот в матрице в какой-то. То есть это очень был интересный опыт. Но опять-таки пошла я дальше, не сильно мне. Я всегда хотела петь петь, и, ну даже не то, что петь, а творить вот какие-то образы на сцене. И вот, вероятно, вот потихоньку, вот через вот этот мой жизненный опыт, я пришла к театру, чему я безумно рада. Потому что театр – это волшебный мир, это ну, это честность и искренность прежде всего. Это то, чего я придерживаюсь и в жизни тоже. Меня всегда подкупает вот это вот ощущение вот сиюминутности, сиюминутная реакция, импровизационность. Потому что в кино это чуть-чуть, ну, тоже по-другому. А, как бы, ну, у вокалистов во время исполнения произведения тоже по-другому. Там ты стоишь вот в рамках каких-то, да, оркестр, ты и все. А вот тут, когда все в комплексе и нужна твоя реакция, нужно, нужен ты, твоя личность, твое мышление, твое развитие. Для меня, конечно, ну, ну, только, ну театр это просто благословение, скажем так, большое. Ну, але все это не просто, все одно повинно что-то вас надыхать. Что надыхает? А, делиться секретом, работа в ну как, я просто к этому долго шла. Вот я вот как раз, когда готовилась к, к встрече с вами, я вот вспоминала свой путь. Я когда в ну, в Киев поступила в консерваторию, там я окунулась в поступила, прошла большие там долгие кастинги в студию «Черный Квадрат. Это, кстати, очень сейчас известный уже театр. Раньше это была э, театр лаборатория, ну как студия театральная. Сейчас они уже вот и к нам приезжают со спектаклями. Это уже э, полноценный театр. Ну, тогда я была вот четвертым выпускником, вот я горжусь. Как раз только я в привыстоках была э, при основании да этого театра. То есть там мы получили колоссальную школу. Во-первых, Киев. Во-вторых, потрясающие ребята рядом со мной были, наши вот со студийцы. Мы были как одна большая семья, и нас, нас пичкали, вот мы приходили в 7 вечера туда на занятия, у нас вечерние были занятия, mm -hmm. потому что все, кто учился, в, я вот в консерватории, ребята были, и с Фалитеха очень много ребят было, и парикмахерши у нас были, ну то есть вообще обширный ну, спектр профессий был. Но вот ну, нас аккуратно. объединял театр, нас объединяли вот Анатолий, эм, Анатолий Лениелов руководитель, ну он и сейчас главный режиссер студии, он просто был вот этим вот магнитом, вокруг которого мы собирались, у нас были потрясающие учителя, вот мы всем приходили в 10, в пол одиннадцатого мы заканчивали, последним метро, там одним из последних, я приехала на оболонь в общежитии. и это было практически каждый день, азы, театральные азы, как бы мы получили просто потрясающе, вот. Потом все-таки э, приоритет был все-таки на музыку больше. Мне надо было доучиться в консерватории и, ну вот как-то вот вся моя жизнь происходила вот так в этой балансировке и, может быть, до сих пор сейчас я в таком состоянии. Поэтому секретов нет. Я mm -hmm. очень счастлива, что вот я пришла сейчас вот повзрослев, я пришла м, к такому ощущению, что м, я всегда уязвима как профессионал, я всегда должна совершенствоваться, я всегда должна себя искать в разных формах и ну, в разных проявлениях. И раньше меня это настораживало, я хотела какого-то грузика, знаете, чтобы у меня был этот якорь. Я его искала, там, вокал, нет, театр, нет, вокал, нет, опера, нет, джаз мне нравится, нет, эстрада. Вот сейчас как бы я позволила вот себе плыть по течению творческому, и меня это ну, и пугает, но и радует больше, чем пугает. То есть вот такое вот у меня состояние. Так что секретов нет. Секрет в том, что секрета нет. Но мне кажется, талант Да помогла компания, люди, которые вас оточивают. Потому что, если бы не эти критерии, то, может быть, все складывалось иначе. Замечательный вопрос, спасибо большое. Вот действительно, вот я сейчас вспомнила, действительно, первые люди, которые всегда меня поддерживали, это мои родители. Ну просто вот, что бы я ни делала, достигала бы там я успех. Ну я всегда, так сказать, шла к своей цели, как бы, ну мне силы помогали, и талант, вероятно, как вы сказали. Но вот эта поддержка родителей, вот, это, конечно, очень, очень много значит. Вот. Ну и сейчас, конечно, безусловно, меня поддерживает и администрация театра, вот, это тоже, ну, надыхая, скажем так, да, приятно. И друзья мои, но с друзьями, знаете, как до музыки дело не доходит, потому что хочется хочется о чем-то другом поговорить, потому что у меня друзья в основном музыканты, как-то, ну, не хочется. Ну, да, а музыкант... а <laughs> вот... Как-то мы, больше себе, чем о чем-то другом. Если а сказать а а за враження помните свои первые вражения от великих сцен театральной та вот в образе актрис спевачки, точнее, что когда в выходили вперше, какие были вражения? От від двух сцен, если можно так сказать, потому что первая это сольно была, правильно розгляну, да. а вторая уже потом в образе актрисы. Вот вырисовались у меня эти два момента, значит, Первый момент – это э, я была студенткой музыкального училища, и он, мы готовили вот как отчетный, отчетную программу дирижерского хорового mm -hmm. отделения. И мне там дали песню про саксофон, вот такая она там, саксофон, вот такая, ну, джазовая, э, такая интересная песенка. Ну, и мне не хотелось ее просто так спеть, хотя на всех репетициях я перепуганная, там, слова вспоминала, все это пела. Но я помню точно, что перед концертом я дня два ходила, прокручивала эту песню. В голове, чем кончилось. Мама где-то на работе нашла кусок лисы, mm -hmm. вот, я, мне захотелось лисы, мне захотелось какого-то меха, ну, было мне там 15 лет, да, 16, я рано поступила в училище, 14 лет. Ну, в общем, я помню, что это были, были была лиса, потом где-то мы отыскали на каблуке туфель какой, туфли шикарные какие-то, не по размеру на меня mm -hmm. маленькие, вот, что-то так. ну, в общем, короче, лиса. я помню только лиса, Помню, что она крутила вот так вот кучерями волос. И я, я пошла в танец, хотя я была достаточно таким скованным ребенком. И я помню, что вот, вот именно вот это состояние, как я говорила, вот куда-то меня понесло. И я, я погрузилась в мир, который мне был неведом. Я ему доверилась и как бы вот пошел, и вот ну, рассказывал как дозритель. То есть, во-первых, ну, ошарашены все были, потому что я ребенок скромный по жизни была. Вот, э не носила. Ну тут, в общем, такое было преображение. И мне очень, ну, оно запомнилось. Это была яркая песня, ну, как бы, никакая, скажем так. И реакция зрителя, ну, просто потрясла меня. То есть это был успех, я бы сказала. Ну и потом, в более взрослом возрасте, когда я работала в филармонии в нашей областной, это, безусловно, первое мое выступление с симфоническим оркестром Вячеславом Васильевичем. Это, ну, и вам не передать. Это было волшебно, я пела Арию Тоски, мы поехали на отчет области, еще тогда в то время были они поставлены, так сказать, на широкую ногу. И мы вот готовили с оркестром Арию Тоски из одноименной оперы Пучини. Ну, ну, это просто перестройка всего ДНК, знаете, вот стоишь и. Ну я не знаю, как с чем это сравнить. Или там какая-то волна электрического тока или это, ну, в общем, это искусство, это шикарная гениальная музыка, плюс симфонический оркестр, плюс, плюс дирижер, плюс uh -huh. это вот это вот, это, ну, это незабываемо, конечно. Это ощущения просто нереальные. И, конечно, такие моменты дают подтверждение тому, что ты идешь своим ну, правильным путем и подкрепляют, и на долгие годы как бы служат вот этим вот топливом, да, для творчества, потому что творческий человек — язвим. И иногда в минуты слабости, Дурача. конечно... До речі, були якісь переломні моменти в житті, коли все набридало, все, я не хочу цим займатися, я хочу йти іншим шляхом, і мені це все набридло. Так, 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 були такі моменти, от особенно от я консерваторию, когда просто, я просто захотіла перечеркнуть ці п'ят років своєї вот от то такий був період, Захотелось мені, я решила, что нет, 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 я не достойна, я не музикант, я нет, надо что-то еще пробовать. Ну, были там квартиры в аренду, сдавала, брокерство. было. Ну, пошла во все тяжкие в Киеве, то есть официанткой работала. Было дело, но ну, это такой был коротенький такой период. Ну, потом, конечно, я включилась, потому что ну, без этого нельзя. Это как ну, наркотик. А что, что власне, помогло включиться, что помогло вот зарядиться Поверить и снова себя. В себя назад, и займаться да. этим угу. снова? Мне очень помогла поездка в Германию. Я ездила туда по культурной программе и жила в немецкой семье. Как бы там нас обеспечивали жильем, Потом э, я ходила в университет на курсы целый год, я посещала, я хорошо выучила язык немецкий, и вот вы знаете, как ни странно, вот помогла мне очень сильно Германия, я очень благодарна ей за это. Во-первых я поехала с минимальным знанием языка. Единственное, что у меня было, мне сказала моя, мой учитель, бери музыку. Я переиграла там всю свою программу консерваторскую, я перепела все песни. И вот у нас, к сожалению, видите, менталитет чуть-чуть другой у украинцев. Вот, может быть, потому что в Киеве были, ну, как бы это сливки общества, ну, сливки как бы музыкантской среды, да, самые лучшие студенты были. Вот, и, может, конкуренция сильная, может быть, просто наш менталитет. Ну, вот как-то не чувствовала я своей исключительности. Я была одна из многих. Но когда я приехала в Германию, когда я раскрылась и когда мне позволили это сделать, когда мною восхитились просто искренне, по-человечески, даже не профессионально, mm -hmm. просто сказали это прекрасно Когда я увидела, там у нас соседи были, пожилые люди Увидела слезу такую на щеке у дедушки Ну вот, вот такие вот, казалось бы, мелочи Но для творческого человека это очень важно Вот это вот момент признания и не критиканства Короче, вы критично ставитесь до себя? Очень ну, ну а то, ну как вы хотите Четыре года в училище тебя там это самое, Пять лет в консерватории Не спускались с тебя вот, вот, кстати, вот «Черный квадрат» студия Там я чуть-чуть тоже расслабилась Вот, как бы там ну, Действительно, среди актеров mm -hmm. я была я такая, поющий такой человек. Вот. И вот Германия помогла мне как-то в этом всем. Ну, а потом, безусловно, работа в филармонии. Ну, уже, там я уже устала профессионалом, я себя ощутила им точно. Потом наработала репертуар себе большой. Ну, вот моменты, вы знаете, и сейчас тоже они случаются. Бывает такое. Но опять-таки меня они не пугают, потому что ну, творческий человек, он такой. Он сегодня может быть королем, завтра он проснется просто истощенный, нет сил каких-то эмоциональных, внутренних, и нужна подпитка. Ну, вот в этот момент, конечно, или м одиночество, да, как бы отдых себе давать или вот любовь близких и поддержка поможет. Но критиканство ни в коем случае. Поэтому я, может быть, себя критикую, хотя я от этого тоже себя отучаю. Но других никогда. То есть я уже, я уже научена горьким опытом, стараюсь как бы по-другому с человеком работать. И это дает свои плоды, конечно. Творческих людей надо беречь. Это дети. Берегите нас, пожалуйста, дорогой телезритель. И вот, на справді, да, у нас там трохи уже брак часу. Хотел бы от единственное побажание вот до вас, да, чтобы вы побажали для наших телеглядачей, как им не сдаваться, вот просто что мотивувати себе на те, что потрібно працювати над собой и не здаватися в майбутньому році. Я хочу пожелать людям прежде всего творчества. Огромное заблуждение считать, что творчество связанное с искусством, там рисования, пения и так далее. Творчество это ваша жизнь, это каждый ваш день. Я сама этому учусь. Поэтому давайте вместе этому будем учиться, друг друга поддерживать. Великая начинается с мелочей. Я хочу на этом акцентировать внимание. Поэтому с Новым годом ищите мелочи, маленькие радости. только это зможе нас наше вот безумне время спасти. Ну, це на моє міння. Добре, дякую, дякую, що завітали. Поділилися такою да. просто знаєте позитивною насправді інформацією, да, зранку мотивуючою, веселою на те, що треба для того, аби гарно прокидатися. Ну а ми з вами не прощаємося і рухаємося ефіром. Далі тож обов'язково залишайтесь з нами.